Распорт. Вау, wow, что это у вас, дивись? Его попарный, блядь. Охренеть, дивись. А что это за пара? Серенький, не выебывайся, ты на этом приехал сам. Что ты видишь? Короче, смотри, в разница между, ну, сразу, да, между этим и ДБ, вот этот вот хвост, их можно а -а -а -а. не подписывать, а? Мои до всего доебать. Но, Но, это... что... Но по-хорошему я тебе скажу, что лично у меня никогда от дорогого спорткара от какой-то вот этой детализации ожиданий ноль. Я ніколи не жду. Я жду от них. А то попадається красива обертка, а потім Октавія 2005 року його в повороті. Тут а... все. О, я зараз перше враження в мене про неї. Я просто виключив музику, закрив рот і їхав. Ртом. Ну, до ну да, я закрив вікно, щоб не сказали. <рес> Ми на нього обзор зробимо. Обовязково. Ты чем бы хотел поделиться про это да, ну, авто? Я предлагаю с тобой сделать вообще вот такой формат нашего обзора. Ты сейчас ехал, тебе понравилось? Я, не, я думал про какую эмоцию. Я не скажу, что э, я так там вот, думал ну, за, вопрос, за болты. эмоция. Эмоция? Рехнулся Я более разбалованный, чем ты. Поэтому ты будешь рассказывать эмоцию. А я буду с той ступеньки, где я плюс-минус есть, я имею в виду в, в, в опыте чуть-чуть. Но я почему-то уверен, что она у нас не разочарует. Точно Я їхав і зараз не зрозумів умовно, який там тип приводу, який об'єм баку, двигуна, степінь. Це історії на сакарі почесатися. Я навіть не знаю, чи я буду це навалюють, показати. Точно знаєш, тут шість разів думаєш перед тим, як натиснути педаль акселератора. Оце абсолютно точно. От це внішній віт, який говорить, поїхали команду. Оце і ракурс, звичайно, це супер виграшно. Mm -hmm. ну, Короче, скоро огляд. Чекайте.